Куда прешь сегодня только для своих? А я член клуба. Вали отсюда нахрен. Наш блудный сын возвращается. Костер на роже развели и лопатой потушили. Назад! Тюрьма воспитала в тебе хладнокровного убийцу. Нет, это не тюрьма, мой братишка и ты. Хорошая сделка, очень выгодная. Но нужен стартовый капитал, и тут дело за тобой. Чтобы я нарушил правила и дал тебе денег, придется кое-что сделать для меня. Проводишь ее до дома, отберешь у нее пакет и принесешь его обратно сюда. Вернешься сюда без пакета, пеняй на себя. Срок вашего заключения продлевается на 1 год. Почему каждый говнюк в тюряге желал мне смерти? Ваш срок, мистер Бёрдс, будет продлен на 2 года. Оно того стоило, приятель. 20 Кто за меня столько дает? С подачи твоего брата! Мой брат это сделал! Родной, сука, брат! Проходите, не стесняйтесь. Я твой родной брат, мы одна семья. Скотт Эткинс. Британский психопат. Кто следующий, суки?